Ветер апрельский, порывистый, резвый, игривый, прорывается сквозь тучи, в клочья их рвет. Снегом порошит, снежную крупу сыплет щедро, вздымается, с гулом об землю бьется, скачет по веткам, кроны треплет деревьям, ветви не щадит, со скрипом и скрежетом их роняет, лицо обжигает, шапку снимаю, волосы треплет, я чувствую крылья. Полетим вместе понад землею, посмотри, как красиво. Аж дух сжался комочком. Лес, болото, ручей, сосны, ивы, холмы, озеро, в озере утки, снова лес, из-за леса деревня, поле, просторы и река. Ветер, ветер, куда же ты? Я на землю вернулась. Ветра же и след простыл. Ветра пылкого нрав не смирить никому, обуздать ветер никто не сможет. Я кричу ему вслед: вернись, полетаем еще, пошалим. Только ветер не слышит, свобода его удел. Упорхнул, улетел.